Смотрите, что я тут нашел. На краю света буквально. Тимур. Тимур. А не Хайк. Не понравилось. Тимура нам понравилось, так що не слухайте Тимура. Всем привет! Сегодня мы пройдемся по очень классному трейлу, который называется Kenko Bomber Trail. Это речь идет о самолете, который разбился в 1944 году, по-моему, 8 февраля, если я не ошибаюсь, с 12 членами экипажа. Но все люди, все члены экипажа выжили, потому что он сразу упал после того, как взлетел. Мы сегодня пройдемся по этому трейлу, а пока хочу показать туалет, тут отреставрированную парковку, потому что я видел, один блогер англоязычный снимал пару лет назад, или даже год назад, и был в шоке, потому что он был перед этим здесь, и здесь не было этой парковки, но оно видно, что все новенькое. Вот. Сейчас платить не надо, потому что у нас действует Free Pass, Free Canadian Strong Pass, как-то так он там называется, не помню. Вот. Платить не надо, а вообще здесь нужно платить. Не знаю, как будет в следующем году. Вот такая парковка здесь есть, отреставрированная, очень просторная. Туалет вообще бомбезный. Вот такой туалет. Очень классный, деревом пахнет, не воняет вообще. Тут даже автобусы ходят. Вау. И, конечно же, про медведей. Везде. На этом трейле мы также увидим старую радиостанцию, которая работала во времена Второй мировой войны. Когда она там точно построена, не знаю, но видел видео, что показывают и говорят. И ChatGPT говорит, что она построена во времена Второй мировой войны, потому что здесь была опасность нападения Японии со стороны West Coast, Ванкувер-Айленд. Поэтому этот самолет Kenko Bomber тоже взлетел на регулярное патрулирование, и просто сразу несколько минут после того, как он взлетел, у него отказал двигатель. Пропала тяга или мощность, не знаю. Короче, что-то случилось с его двигателем, и водитель просто героически посадил самолет среди деревьев на холмик. Вот. Этот самолет был заправлен полным баком топлива, и также у него на борту находились глубоководные мины. Это все чудом уцелели, спаслись, но эти мины также взорвали возле самолета. Сейчас там есть воронка от этого. Ну что, пойдем посмотрим. Усаживайтесь поудобнее. Надеюсь, вам тоже понравится этот трейл и также самолет. Так, здесь хотелось бы отметить важную деталь. Когда вы идете по велосипедной дорожке с паркинга, здесь нужно не пропустить вот этот вот поворот направо, который уходит в лес и ведет нас по этому трейлу. Вот он, этот поворот. Здесь по всей набережной, наверное, до самого Уклулета Стафина велосипедная дорожка. Очень классно, сюда многие приезжают кататься на велосипеде. Так. Вот, а нам нужно, чтобы попасть к этому самолету, повернуть вот сюда по трейлу. Здесь никаких указателей нет, поэтому нужно не пропустить. Очень полезные лайфхаки и советы, которые я видел, пока готовился к этому видео. То, что здесь будет болотистая местность. И, конечно же, лучше сюда идти, когда нет дождей, в такую сухую погоду, как сейчас. Тогда есть больше шансов пройтись по нормальной тропе. Вот, где начинается болото, я читал, что там есть деревянные настилы, но они даже иногда не помогают во время дождей. Можно. Можно.
От парковки до поворота на Kenzo Bomber Trail около 15 минут пешком по велодорожке. Дальше сворачиваем на трейл и еще примерно 15 минут по лесу до заброшенной радиостанции. Весь путь до станции занимает около 30-40 минут в одну сторону. Вот тут такая заброшенная радиостанция времен Второй мировой войны. Посмотрите, довольно большая. Как время берет свое. Это здание, которое называют старой радиостанцией, не было коммерческой радиостанцией типа FM и AM. Это заброшенный военный объект, весьма вероятно связан с радиорадарной связью Второй мировой войны, частью RSFA Station Tofino или другого военного объекта на Радар Хилл, которые строились для обороны побережья во время Второй мировой войны. Потом, как пройдете сквозь это здание, вот здесь, вот туда вы зашли, вот там. Можете пройти сквозь это, и нужно идти сразу по этой тропе вниз, туда. Если у вас нету All Trace, чтобы вы знали. Некоторые могут пойти обратно по другой стороне, но это неправильно. Нужно идти вот сюда. Вот та грязь, о которой я говорил. Так что, когда дождь, все пишут, что здесь очень сильно болотистая местность. Вот. Но нам хорошо, что мы пошли в не сезон дождей. С нами еще есть дружочек. Шарлотка. Нет. Я уже не хочу. Мне плевать. Как раз те настилы деревянные, о которых я говорил. Почти под конец трейла вы можете их наблюдать. Ну, как бы это, конечно, не Маккинзи Лейк Трейл. Вы можете посмотреть вот по ссылке, я вам добавлю. Там, конечно, не было таких корней и неровностей. Там было все классно. Деревянные настилы. Там классные съемки с дрона. Очень рекомендую посмотреть. А также Grey Jay. Птички, которые ели прям с рук. Это вообще... Это самый обалденный эпизод, пока за это лето. Так что настоятельно рекомендую. После просмотра этого видео переходите и смотрите. Можете сейчас перейти добавить в избранные, чтобы не потерять его. Так, ну по этим корчагам надо идти аккуратно. Первый раз за все время походов чуть не подвернул сильно ногу об эти корни, потому что много корней. Так что смотрите аккуратно и берите с собой всякие резинки. Мне вон наложили немножко.
О, вот здесь, кстати, началось что-то похожее на трейл Маккинзи возле горы Вашингтон. Вон самолет уже. Вон самолет. Вон там. Мы уже близко. Тут немножко такая сложный участок этого трейла возле самого самолета буквально. Потому что тут большой такой подъем. Кирилл, бедняжка, карабкается. Но ты уже близко, Кирилл. Всё. Ты самый первый будет? Да. Так это часть самолета. Мы еще не здесь. Офигеть. Это часть самолета. Вон там самолет. Нам подниматься еще. Это крыло. Офигеть. Вот мы и пришли. Папа, смотрите, тут такие как. Можно, да. Я запущу вас. Нет, это не колесо. Нет, это колесо, посмотри. Это колесо. Ты видишь эти штучки? Это Энди. Он переломал Смотрите, что я тут нашел. На краю света буквально. Тимур. Тимур. А не Хайк. Не понравилось. Тимур. Тимур, а нам понравилось, так що не слухайте Тимура. Soft light falls on quiet sand. You almost leaned in. Нет, конечно, все достали, Тём, ну а как же? Ну, отсюда нельзя ничего уносить сейчас. Тут запрещено что-то брать с этого места, обломки самолета, все. Так что уважайте историю и BC-парки, и ничего отсюда не берите. И не пишите глупости, как Тимур. You and I will always have that one night. Come morning light,
Так, ну что, мы посетили этот трейл. Если вам понравилось, да даже если не понравилось, ну вы досмотрели до этого места, значит какой-то интерес у вас присутствовал, поэтому поставьте, пожалуйста, лайк этому видео. Напишите какой-то комментарий, что именно понравилось или не понравилось, может быть. Короче, подводим итоги. Плюсы в том, что, в принципе, не сильно удаленный. Очень классно посмотреть на этот самолет разбитый. Парковка супер, нету внедорожья, добраться до этого трейла. Минусы в том, что здесь муляка, корни, нужно быть очень аккуратным, не подвернуть ногу. Вот. И все. Бай.